Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Оля, добро пожаловать на мой канал. И сегодня у меня в гостях Татьяна. Начать хотелось бы, конечно, прежде всего с того, чтобы поблагодарить Татьяну за то, что согласилась принять участие в моем онлайн-творчестве, а также поблагодарить всех наших зрителей за то, что смотрите, за то, что пишете комментарии, ставите лайки, проявляете активность. И сейчас Татьяна попросит вас обязательно досматривать наше видео до конца. Это рубрика промо. Да, дорогие друзья, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, обязательно просматривайте видео до конца. Это очень важно для нашего видеоконтента. Вот так вот. Спасибо большое, Танечке. Вот, и сейчас мы плавно очень переходим к рубрике «Анекдот от гостя». Как-то раз Винни-Пуху и Пятачку подарили 10 горшочков меда. Зовет Винни-Пух Пятачка и говорит: подарили нам 10 горшков меда, каждому по 8 горшков. Пятачок говорит: как по 8? Горшочков всего 10. Ну, ты ко мне со своей математикой не приставай, а свои 8 горшков я уже съел. Тан-тарадан-тан, тан-тан. Кстати, хороший анекдот, мне понравился. Так, Танечка, скажи, пожалуйста, почему ты согласилась принять участие в моем онлайн-творчестве? Ну это получилось, как сказать, спонтанно. Я пришла к Оле в гости и сказала, что хотела бы у нее сняться, но стесняюсь. Она говорит: давай сейчас снимемся. И попробуем. И вот мы здесь. Так, Танечка, нас увидят люди. Вот, люди разные бывают. Иногда они пишут что-то хорошее, а иногда что-то не очень хорошее. И мой традиционный уже вопрос, наверное, ты знаешь, да, какой? Да, какой? Комментарии, как тебя не смущают комментарии, что будут? Хейтерские. Самое главное слово хейтерские. Нет, меня не смущает. Но если напишут там что-нибудь плохое, такая дура вообще, такая глупая, господи, кого ты позвала? Ну ничего не страшно, ничего страшного. Нормально, да? Ну ты расстраиваться не будешь? Нет. Не будешь, да? Ну, хорошо. Так, расскажи, пожалуйста, как мы познакомились? С Ольгой. Со мной, да. Как мы познакомились, я уже даже не помню, если честно. Вспомнила. Я знакома с Олиным папой. Вот, он Олю привел в ДК, где я работаю, в вокальной студии Бельканто, записать песню. Оля пел, я играла на рояле. Вот, так что можете видео посмотреть ВКонтакте у Ольги. По-моему, на Ютубе она тоже есть, нет? На Ютубе не знаю даже. Понятненько. Вот так мы и познакомились. Танечка, какое у тебя было первое впечатление обо мне? Первое впечатление, Оля все время молчала. То есть я поняла, что она очень воспитанная такая, скромная девушка. И как это впечатление менялось со временем? Какое у тебя обо мне впечатление сейчас? Оно поменялось? Да, поменялось, хотя мы с Ольгой не общаемся. Я смотрю ее все видео на Ютубе. Вот. Но Ольга раскрылась как очень общительная девушка, интеллектуальная, очень умная, веселая, жизнерадостная. Ну вот, собственно. А как же мат? Как же посылание всех на 3 буквы? Нет, мат-то Ольга объяснила, что это ее эмоции, она не знает, куда их деть, и вот таким образом она их выплескивает. Танечка, ты могла бы быть моим адвокатом? Да, кстати, с удовольствием. У тебя так хорошо получается разъяснять вообще все, к чему, что к чему и как. Нет, просто я думала долго на эту тему, хорошо это или плохо, там, консультировалась с различными людьми. И мы пришли к выводу, что чем держать, копить в себе, и потом умереть там от рака, там, не знаю, от каких болезней страшных, лучше, выплескивать. Даже таким образом. Поэтому хватит меня ругать за то, что я ругаюсь матом. Так, может, еще что-то хочешь сказать? Я тебя просто немножко перебиваю. Нет, наоборот, хорошо. Хорошо. Я волнуюсь, да, и поэтому мне лучше как наводящий вопрос. Дорогие зрители, вы видите, что Танечка волнуется? По-моему, это абсолютно незаметно. Прекрасно держится, да? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Вот, а Сережа может здесь поставить какие-нибудь аплодисменты. Типа, круто, круто, круто. Так, хорошо. Есть ли темы, которые ты не готова обсуждать? Да, есть, конечно. Можно их узнать? Религия, наверное, что-нибудь такое. Ну, а так, в принципе,
вообще на все темы могу Мгм. говорить. Хорошо, религию не трогаем. Так, скажи, пожалуйста, 10 фактов о себе. Я специально тебя никак не представила, просто сказала, что Татьяна, потому что мне интересно, какой гранью ты захочешь сама сегодня повернуться к нашим дорогим зрителям. Итак, рубрика «10 фактов о себе». Ну что, родилась я в городе Пятигорске в 1973 году. А вот живу в Зеленограде всю жизнь. Закончила школу общеобразовательную, потом институт, как учитель, по специальности учитель музыки. Вот работаю всю жизнь в хореографии, во Дворце культуры. Вот 30 лет уже. Что еще? Люблю очень читать, детективы, кино смотреть. Люблю ходить в гости. Что еще? Еще 2. Даже не знаю. Расскажи, какие подарки ты мне сегодня привезла. Ну, подарки в смысле еды, да? А что, это не подарок? Нет, конечно. Ну, я подарком считаю что-нибудь такое, которое В коробочке. нельзя съесть, и что останется на всю жизнь, там какой-нибудь шарфик. Я привезла ромовую бабу и мед дониковый. Ольга любит мед, наверное. Наверное. Ну, что о себе еще, я даже не знаю. А ромовая баба откуда? С Вкусвилла. Да. Реклама «Вкусвилл». Причем я сама ни разу не пробовала, даже не знаю, что это такое. Ну, мы еще сейчас чайку попьем и попробуешь. Еще Ольга меня накормила очень вкусным пюре с индейкой, собственного приготовления, блинчиками со смородиновым вареньем. Вот, так что я счастлива. Я очень не люблю есть в одиночестве, вот поэтому, в принципе. Вот и Жаль, что 10 Ольга меня фактов. питает. Спасибо тебе большое, что пришла. Спасибо за подарки. Это просто супер. Так, хорошо. Скажи, пожалуйста, ты смотришь YouTube? Да, смотрю. Вот с тех пор, как я купила телефон год назад, то я практически оттуда не вылезаю, поэтому, наверное, скоро меня с работы уволят, потому что я сижу в телефоне все время. Вот. Очень позитивная перспектива. А какие у тебя любимые каналы? Ну, кроме моего, понятное дело, тут и даже не обсуждается. Любимый канал у меня Сатидас. Угу. Олег Турсунов. Вот. Ну и все, наверное. А как бы ты охарактеризовала тематику этих каналов? Сатидас говорит о семейной психологии, Угу. а Олег Турсунов о взаимоотношениях между людьми, о Боге. Вот. Такие темы. Угу. А ты сказала, что ты родилась в Пятигорске, а всю жизнь провела в Зеленограде. А это как было? В Пятигорске ты родилась, тебя сразу на поезд? Нет, в Пятигорске у меня родственники, то есть у меня отец из Кисловодска, у него бабушка, мама его, моя бабушка, но живет в Кисловодске, жила. Вот. А в Пятигорске, мама приехала туда в отпуск, и меня родила там, и уехала домой. Вот, собственно. Угу. Ясненько, понятненько. Так, ты можешь отметить какие-то плюсы и минусы у моего канала? Поскольку ты, я знаю в этом. Тебе есть что сказать на эту тему? Мне нравится канал Ольги очень. Она берет интервью у интересных людей. Даже сейчас. Вот. И еще у нее есть тематика, где она рассказывает о себе, тоже очень интересно, делится своими мыслями, переживаниями. Тоже мне очень нравится. Подписывайтесь, Ставьте лайк. Отлично. Так, Познер или Дудь? Познер. Почему? Потому что Дудя я не знаю. Ну, ты знаешь, что он существует. Я слышала последние 2 недели про него. Даже пыталась посмотреть его видео. Но как-то у меня не пошло. Не зашло, понятно. Так, следующий вопрос. Расскажи, пожалуйста, о своем детстве. Как тебя воспитывали? Кто воспитывал? Детство. Так сказать, воспитывал меня папа с мамой. Вот, на лето они меня отвозили к бабушке в Кисловодск. Вот. В садик я ходила. То есть у меня брат еще есть старший. Вот, то есть, в принципе,
детство у меня было счастливое. А тебя наказывали? Нет, конечно. Я была очень послушным ребенком, тихим, читала книжки все время, никому не мешала. Ну вот, поэтому. Еще я ненавидела детский сад ходить. Вот. До сих пор как бы с ужасом вспоминаю запах супа вот этого детсадовского. Вот, а в целом, в принципе, в смысле, ничего плохого не могу сказать о детстве. А что тебе не нравилось в саду? То, что есть заставляли? Нет, самое главное, что заставляли спать. Я не любила спать. Вот, и мне было скучно в саду. Потому что там нельзя было читать книжки, надо было по расписанию вставать, гулять. Вот. И еда мне не нравилась еще садовская. Вот, в общем, так. А ее заставляли есть? Да, я помню, я еще очень медленно ела в детстве. И мне второе всегда в первое выливали. Короче, это было ужасно. Да, милые женщины. Еще мне заклеивали рот пластырем, потому что я любила, как сказать, рассказывать там всякие истории, сказки детям. Вот, воспитателю не нравился, и вот. Пластырем или скотчем? Пластырем, скотч тогда, мне кажется, не было. А мама была в курсе про это или ты не рассказывала? Нет, я не рассказывала. Но ты была уже в том возрасте, когда могла бы об этом рассказать? Я как бы очень скрытный человек, поэтому я предпочитаю в себе держать. Смотри, вот у меня на канале царит совершенно противоположная атмосфера. Да, Оля, она как бы старается наоборот. Все рассказываю вообще, что могу, что не могу, все рассказываю. Буквально 5 минут назад ты сама сказала, чтобы не заболеть раком, уж лучше это делать. Нет, я согласна с Ольгой, что просто, просто я не настолько открытый человек, чтобы всем рассказывать про свои какие-то переживания. То есть я лучше умру от рака, чем поделюсь. Да, дорогие друзья, вот это у нас шуточки. А когда ты начала ходить в школу? В 7 лет, как обычно. Школа как там вообще? Нравилась тебе? Школа мне нравилась до 4 класса. Я была круглой отличницей, мне все легко давалось, учеба. Потом, я ходила в музыкальную школу, она была параллельно. И музыкальная, хоровая школа вместе. То есть с утра я ходила, она была с утра общеобразовательная, а после обеда там были музыкальные дисциплины. Вот, в принципе, музыкальная мне школа нравилась тоже. Вот. А общеобразовательная после 4 класса как бы стала напрягать, потому что уроки я не учила. Продолжала учиться на 5. То есть я выкручивалась как бы за счет своей хорошей памяти, там что-то способностей. Вот, но в конце концов это было, как сказать, тяжело, потому что приходилось, уроки не учишь, а отвечать надо. То есть, перед уроком что-то читать. То есть мне даже стыдно до сих пор, что, в принципе, у меня мама хорошо училась, всегда учила уроки, поэтому, я бы хотела быть как она, но не судьба. То есть я, в принципе, вместо уроков смотрела кино, там, книжки читала. Вот. Поэтому о чем сейчас я жалею, если честно. Потому что Ольга, она все детство учила английский. Стала профессионалом в своем деле, а я, в принципе, ничему полезному не научилась, кроме музыки. И то так слабенько. Я с тобой здесь вообще не согласна. Я слышала, как ты играешь на фортепиано, и я пробовала сама это делать. Помнишь, я тебе рассказывала, что я хочу научиться реквием по мечте играть? Я имею в виду, что так как я в принципе, завидую людям, которые там консерваторию закончили. В принципе. Хотя, может быть, у меня талантов особых нет, таких к музыке, что. В общем, как получилось, так получилось. А ты знаешь, кто такая Виталина Цымбалюк-Романовская? Она закончила консерваторию, жена Армена Джигарханяна. Угу. Армен Борисович. Да, Армен Борисович. Почти как Сергей Борисович, только Армен Борисович. Нет, я слышала, да, про нее. Угу. Не слышала ее вокальные, как сказать, музыкальные какие-то творения? Нет, не слышала, к сожалению. Угу. Думаю, наверное, она хорошо играет. А ты сказала, что ты еще ходила в хоровую студию? Нет, у меня школа была хоровая. То есть ты... То есть я ходила в хор до 8 класса. Угу. В хоре мне, кстати, очень нравилось. Голоса у меня не было никогда. Мне нравилась атмосфера. Сидеть, слушать пение. Угу. То есть там интересная преподавательница была очень
А я хотела спросить, может быть, мы выберем какую-то песню, ее споем, как с Олей мы делали. Кто не знает, Сережа, пожалуйста, найди, у меня есть видео с Олей Поляковой, вот, в подсказке можно поставить ссылочку. Нет, ну можно, в принципе, да. Чуть-чуть. А какую песню? Подвинуться можно вперед чуть-чуть? Да. Ага. Вот. Какую песню мы могли бы спеть, чтобы слова знать? Даже не знаю. Ну, какие-нибудь, наверное, русские народные. Ну, давай. А какую? Давай «Ой, цветет калина». Давай. Замечательно. Я, правда, не помню ни одного куплета. Ну, давай попробуем. 3, 4. Ой, цветет калина в поле у ручья. Ох, парня молодого полюбила я. Парня полюбила на свою беду. Ой, не могу открыться, слов я не найду. Он живет, не знает ничего о том, ой, что одна девчина думает о нем. У ручья с калиною облетает свет, а любовь девичья не проходит, нет. Аплодисменты! Сережа, пожалуйста, вставьте нам аплодисменты в этот момент. Хорошо. Слушай, ну потрясающе, так приятно как-то становится. В этом что-то есть терапевтическое. Кстати, да. Да, а может быть нам еще что-то исполнить? Я просто не знаю, какие. Может, что-то современное? Ну, если я вообще не знаю. Я не готовилась. Да, нам надо было продумать какие-то композиции. В принципе, у нас есть монтаж, поэтому можем подумать. Давай, наверное, пусть бегут неуклюже. Ну, давай. Вот, у тебя скоро день рождения. Да. А песня про день рождения. Ну, давай. 3, 4. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Ту-ду-бу-ду-бу-ду-бу-ду-бу-ду-бу-бум. Так, ладно, ну достаточно пения. Можно его, кстати, мне кажется, в разные места вставить, чтобы не было. Или в конце с черным фоном, например. Ну, в общем, как-то так. Так, значит, мы переходим к моменту, когда ты завершила обучение в школе. Ты до какого класса училась? До 11. До 11. И потом ты поступила... Нет, я потом никуда не поступила. Ну, потому что я, говорю, плохо училась, в принципе. Ну я никуда не хотела поступать, если честно, потому что... Поэтому и не поступила. Ну, в принципе, да, я не знала, кем я буду. Угу. Вот. Я пошла работать во Дворец культуры, меня взяли, концертмейстера. А простите, для совсем, так сказать, сиди сам открою, коронавирус. Концертмейстер — это у нас кто? Концертмейстер — это человек, который аккомпанирует на пианино или на рояле, там вокалистом. Но я аккомпанировала... Слушай, а это немецкое слово, наверное, да? Мейстер. Концертмейстер. Да, То есть мастер концерта, наверное? Ну, да. Надо посмотреть этимологию этого слова, а то же я теперь спать ночами не буду. Ну вот, а поскольку меня взяли без трудовой книжки, у меня же не было высшего образования. Мне пришлось закончить институт заочно. Да? Да. А музыкальные такие вузы бывают заочные? Бывает, да. Это педагогический институт Шолоховский в Москве. Ну, факультет, музыкальный факультет. Вот. Да, заочный был. А это было платно? Нет, это бесплатно было, естественно. Первое высшее всегда бесплатно. Если поступишь. Так нет, в советское время как бы было это не проблема поступить. Таня, мы можем рассказать о твоем возрасте? Да, конечно, мне 47 лет.
будет 48. Ну, потому что, мне кажется, В Танечка... смысле, я же сказала, что 73-го года рождения. Ну, да, в принципе. Ну, в смысле, Кто что- считать не умеет для тех, для гуманитариев. Ну, как бы да. Ага, хорошо. Или кто запутался в годах, знаешь, какой сейчас год. Так, ну и как там обучение происходило заочное? Нравилось тебе? Да, мне нравилось. Только мне было тяжело, у меня не было музыкального училища, поэтому были проблемы с гармонией, я там двойки постоянно получала. Вот. Ну, к концу 5-го курса я там сносно научилась играть, как бы, вот. За что очень благодарна своим педагогам. Вот. Ну и девчонки были очень дружные, хорошие. Вот. Единственное, никто не пошел по специальности работать в школу, потому что в школе это, конечно, учитель музыки — это самая отстойная профессия, наверное. Самый предмет такой неуважаемый. Неуважаемый? Ну, там все как бы бесятся ученики, поэтому это как нереально работать в школе. Вот. Поэтому все шли куда угодно, только не в школу работать. Там детские сады, там музыкальную школу, но не в общеобразовательную. А тебе довелось поработать в школе? Нет, мне не довелось только на практике. Я работала месяц в 1 классе. Угу. Вот это был дурдом, конечно. Ну, потому что голос у меня тихий, меня никто не слышал. Я включала пластинки детям, и как бы целый урок. Если честно, я переживаю насчет того, что мы загородили весь микрофон, а куда он вообще делся? Да, и может его нашарфить, потому что ты действительно не очень громко говоришь. Так, ты не порви себе кофточку. Вот сюда его. Можешь прикрепить? Так, вот, отлично. Вот так пусть будет. Так, и что там? Ну и ничего хорошего там не было. Ну, в смысле, что дети меня любили, конечно, первоклассники. Вот, но работать там, конечно, невозможно в школе. А никто тебе никакие там цветочки не дарил? Не, за месяц нет, как бы не успели. Угу. Еще не заслужила. В смысле, я быстро смылась оттуда, как бы. Понятно. Так, и что было потом, как развивалась твоя жизнь? Ну, как она развивалась? 30 лет, вот я говорю, работаю в хореографии. Последние вот 6 лет я веду вокальный кружок во Дворце культуры. Угу. И кто к тебе туда приходит? Ну, когда я пришла, там были одни пенсионеры, то есть там пожилые, прекрасные оперные певцы были. Вот, но потом они постепенно вымерли все, как умерли. Многие по возрасту сейчас не ходят. Вот. И молодежь сейчас ходит. Вот, очень интересные причем девушки. Вот, я счастлива, кстати, что я там работаю. Вот, ну, собственно, все. А что сложного в твоей профессии? И что самое приятное? Сложного в профессии концертмейстера? Ну, сейчас это так называется. Я имею в виду в кружке вот в твоем. Вокальном? Да. Что сложного? Угу. И что приятное? Ну, сложное то, что я не умею руководить людьми. Вот. Поэтому у меня там бардак царит полный. Вот, но мне помогают, как бы, мои девушки, женщины. Вот. Организовывать концерты, программу там пишут, все составляют, кто будет петь. Вот, за что я им тоже очень благодарна. Вот. Ну и нравится мне, как бы, как они поют, аккомпанировать им нравится тоже песни красивые. На рояле я им подыгрываю. Вот. А есть люди, у которых нет таланта? Нет, в основном ко мне ходят именно с голосами, с программой, с песнями, с красивыми. Вот, поэтому в этом плане как бы я очень счастливый человек. Вот. То есть, в общем, так. Угу, я поняла. Танечка, как ты относишься к алкоголю и табаку? Ой, даже не знаю. У меня отец пил и курил, поэтому, в принципе, я отношусь, как сказать-то, даже не знаю. То есть сама я не пью, не курю, но, в принципе, спокойно отношусь к людям, которые пьют и курят. Ну, если в отличие от Ольги, которая не переносит запах алкоголя. И курящих, она как бы с ними сразу их блокирует. Вот, ну то есть мне как бы это не раздражает. А если будет застолье, будет там шампанское, не знаю, вино, может, водочка. Будешь употреблять? Ну я обычно сижу как бы и делаю вид, что я пью, но на самом деле просто сижу и не пью. Ну там же видно... Просто чокаюсь. Нет, ну там никто не заставляет. Не заставляет. То есть таких не было даже. Понятно. Так,
Сама ты какую музыку предпочитаешь? Ты работаешь постоянно с музыкой. Вообще предпочитаю классическую музыку, хотя одновременно я ее и не очень люблю, так скажем. Вот. Но она мне нравится больше других, потому что с детства мама меня всегда возила на оперу, на балет. Больше на оперу она любила очень. То есть, в принципе, я люблю слушать, как другие играют, сама не очень люблю играть. Вот так вот. А в доме музыки ты бывала? В доме музыки никогда не было. Как так? Дом музыки. Даже про такой. Нет, я слышала, но не была. На Павелецкой находится. Нет, никогда. Да. Очень красивое здание, кстати. Даже с архитектурной точки зрения. Так, можешь ли ты назвать 10 вещей, которые тебе доставляют удовольствие? 10 вещей в плане там. Ну вообще, чтение вот книг, все там, да, в что-то. мире, вот в этом мире, что тебя радует, что тебе приносит удовольствие? Ну вот когда я приезжала в Кисловодск, мне нравилось по горам гулять. Вот. Удовольствие. Сложный вопрос, если честно. Ну, нам Сережа смонтирует, ты не переживай. Это все будет идти типа чик-чик-чик, как будто ты просто сидела и выстреливала. Даже, наверное, не смогу сейчас ответить. Ну, давай хотя бы 5. Ну, если ты меня натолкнешь на мысль. Ну, ты сама подумай. Мир, люди, вещи, путешествия, музыка. Ну, просто я на самом деле не хочу тебе подсказывать. Да нет, я поняла, я просто... Я-то тебе назову штук 20, 30, 40, у меня бесконечный список моих желаний. Так ты назови свои, я, может быть, Просто я что-то сомневаюсь, что у меня вообще есть какие-то желания. Ну, так а зачем я тебе тогда буду свои навязывать? Просто интересно. Даже послушать. Так я постоянно об этом говорю на канале. Мне нужны деньги, спа-салоны, роскошные курорты и т.д. и т.п. Общение с какими-то умными людьми, интересными. Не, у меня основное, что я там мне книжку, и все, больше ничего не надо. В принципе. И горы. Не, горы тоже сейчас уже не надо. Желательно книжку в горах. Ну, в смысле, мне, как это сказать сейчас, больше актуально, вот как, не знаю, друзья, что-то такое. Угу. Вот как Ольга. Только Ольга младше меня, вот, ей, может быть, со мной не очень интересно. Подожди, это ты сама придумываешь, что мне с тобой неинтересно. Я тебя в гости позвала, напоминаю, как бы. Ну, то есть, да, мне интересно общаться с интересными людьми. Вот, просто, что мне таких мало людей интересно, знакомых. То есть, 10 фактов я, наверное, сейчас не скажу. Я поняла. Хорошо, спасибо. Отличный ответ. Так, у тебя есть хобби? Да, у меня хобби есть, я читать люблю. Читать любишь, да? Неожиданно. Хорошо, давай поговорим о книгах. Если ты любишь читать, какую литературу ты любишь? Что ты читаешь? Сколько времени у тебя уходит на одну книгу? На самом деле я читаю только художественную литературу. Вот, поэтому. Ну, читаю я быстро, бестолково, да. Ну, вот все. Ну, название. Три любимых книги. Анна Каренина, «Красная и черная Стендаль» и «Робинзон Крузо». Вот у меня Робинзон Крузо тоже. Я недавно думала, какая вот книга. Вот если бы меня кто-нибудь спросил: Оля, какая у тебя любимая книга? Я бы, наверное, ответила Робинзон Крузо. Давай немножко поговорим вот про Стендаля. Там, как называется еще раз? Красное и черное. Красное и черное. А то у меня, знаешь, красное и белое сейчас популярный магазин очень. Вот, на каждом шагу. Значит, красное и черное, да? Да. Именно красное и черное. Не черное и красное, а красное и Нет, черное. красное и черное. Первое красное. Окей. Хорошо. О чем эта книга? Расскажи, пожалуйста. Это какая-то философия? Нет, это художественное. Художественная? Там на самом деле описывает молодого человека, который был из бедной семьи, из деревенской, и попадает в высшее общество. Угу. Это во Франции дело происходит. Угу. Вот. Его А Стендаль сам француз? Да. Угу. Его отношения с женщинами. Вот. Ну,
как бы, потому что это любовный роман. Ну, вот. Ну и вот там вот как Ольга любит, там переживания его, как он вот чувствовал, как к нему люди его презирают, не презирают, как он переживал за этого. Ну и, собственно, из-за этого он плохо кончил, ему отрубили голову в конце. Потрясающе. Это спойлер был. Вот. Ты знаешь, что такое спойлер? Нет. Это когда ты рассказываешь самую фишку в фильме или книге, чем все кончится. Типа детективные это, и говоришь, убийца Вася. Кстати, я не права, у меня любимая книжка даже не Анны Карениной, а «Шагреневая кожа» Бальзака. Как, простите? «Шагреневая кожа», потому что там сюжет очень интересный, что молодой человек получает кожу, которая исполняет все желания. Ничего себе, вот бы мне такую кожу Но шагреневую. за счет его жизни, то есть она исполняет желания, но жизнь его укорачивается. Ничего страшного, лучше прожить коротко и очень весело, чем страдать. Ну, он, в отличие как бы от Ольги, не смог воспользоваться, то есть желания у него были вот как раз деньги, там вот что-то такое. Плебейские. Да, и он умер молодым, и, короче, не успел ничего совершить, и мир повидать, и, в общем, так бестолково как-то все. А вот это вот шагреневое, это вообще как бы, что значит слово это? Шагреневая кожа – это кожа анагра, такого зверька. Ага. Вот. А почему она тогда не анагровая, а шагреневая? Шагреневая. Даже не знаю. Почему. Какая-то нелогичность. Ну, так вот обозвали ее. Хорошо. Напишите в комментариях, если вы знаете, почему шагреневая у анагры. Какие-то слова вообще непонятные. Так, а ты читала когда-нибудь... А я даже не знаю, есть ли такая книга, но мне кажется, что есть «Ярмарка тщеславия». Да, читала. Только потому что я смотрела только фильм, причем, по-моему, в 2 версиях. А я слушала спектакль в детстве, а книжку прочитала уже во взрослом возрасте, и очень тяжело читается, поэтому я как бы... Тяжело? Да, я ее не осилила. Почему? Ну, Диккенс, Теккерей очень тяжело пишет, для меня, если честно. Угу. То есть, если бы кто еще раз как? Теккерей. Это фамилия или имя? Это фамилия. Теккерей. Уильям Теккерей. Уильям Теккерей. Окей. I got you. А спектакль, там же все это по ролям, по лицам. Ну, там как бы интересно, конечно, слушать. А я вот смотрела фильм, мне очень понравилось. Бекки Шарп. Да. Кстати, она там задала жару. А еще я очень люблю книжку «Унесенным ветром». Ой, мне фильм тоже нравится, да. Но я ничего не читала из того, что ты перечислила. Может быть, стоит. Ну и правильно, не стоит. Но фильм я смотрела, мне, конечно, он произвел впечатление, однозначно. Ну, в книжке там интересно, потому что там ее мысли, тоже переживания, вот как. Ну, чтобы понять ее поступки, мотивы поступка. Ну, я думаю, что в фильме тоже там показывали какие-то ну там моменты. в основном не говорят, что она там думала, при том, что она делала. Ну, например, что она думала, чего не было в экранизации? Ну, допустим, она увела мужа у сестры. Так. И в книжке она как бы по этому поводу ни капельки не переживает. Там, да, вот. И там объясняется, почему это был хороший поступок с точки зрения. Ну, выгодно, потому что лесопилка это у него. Ну да, и то, что они как бы смогли заплатить налог там, да, за тару. Вот. А все, кто не читал книжку, они говорят, что очень подло она поступила у сестры единственного, да, увела там мужа этого. Вот. Ну, она спасала свое поместье. Вот правильно. Так я это все поняла из фильма. Ну ты, значит, очень проницательный как бы человек. Ну, как говорит моя мама, ну это же очевидно. Ну вот это здорово, если ты как бы все правильно поняла. Угу. Понятно. Так, значит, еще у нас там был из твоих любимых, значит, Стендаля, Робинзон Крузо и Анна Каренина. Ну да. Вот, кстати, я не читала эту книгу тоже, несмотря на то, что она там вроде как у некоторых по школьной программе, я так же не знаю. У нас по школьной не было. Да, у нас тоже не было обязательным, поэтому я и не читала. Но я заходила в Википедию, и я читала краткое содержание, и я смотрела фильм. Но, по-моему, я его не смогла досмотреть, потому что он меня вызвал дикую какую-то скуку. Я с удовольствием смотрела, конечно. Но если я правильно поняла, смысл там в том, что
Давай, наверное, лучше ты расскажешь краткое содержание, если это твоя книга. Нет, То есть я сейчас могу. Нет, там смысл в том, что эта женщина замужняя с ребенком полюбила прекрасного молодого человека. Да. И вот как она бросила мужа, мучилась, и она не могла ни туда, ни сюда, и в результате вот... Да, и в результате она бросилась под поезд. Да. Вот, как бы. То есть я до сих пор не могу как бы однозначно сказать, хорошо было то, что она бросила мужа или нет. То есть мне ее жалко, если честно, как бы это. Мы все время на эту тему с мамой ругаемся, потому что мама считает, что это ужасно она поступила. Ну, очень подло, как бы, да. То, что она там ребенка бросила, там ребенка что-то... бросила, и мужа, как бы, и все. Там что-то еще с какими-то сословиями, по-моему, было связано, что там она из высшего общества, он там... Нет, они все были из высшего. Вот. И разводиться в то время было нельзя, поэтому у нее тупиковая ситуация была, что она была отвержена. Да. Ну вот я помню, что это общественный какой-то прессинг был. Да. Ну, хотя я сейчас понимаю, что как мне говорят, что если поставить себя на место этого мужа брошенного, если бы меня бросили, я бы, наверное, тоже переживала, конечно, поэтому. Еще ребенок маленький. Еще ребенок, поэтому. Там все вообще переживают. В общем, лучше не читайте такие романы. Слушай, такая сложная фамилия, я не могу даже запомнить ее. Но это я тебе благодарна за то, что ты меня обогащаешь, потому что я вот ни одной книги ничего не читаю, я не люблю читать. Причем мне кажется, что я тоже зря время потратила свое вот на эти книжки, потому что, во-первых, я не умею делать выводы правильно. То есть я делаю выводы абсолютно противоположные. Да, как не надо делать. Вот, поэтому, Оля, хорошо, что я ничего не читала. Рекомендация от читающей девушки: не читайте, не стоит оно того. Нет, кто умеет делать правильные выводы, то им как бы... А ты думаешь, существуют люди, которые умеют делать правильные выводы? Да, конечно, вот филологи, мне кажется, вот они. Филологи? Да. Серьезно? Меня как раз-таки вызывает бурю негодования то, что у нас в школе, если ты прочитал книгу и не говоришь так, как написано там в критике, да, то ты, значит, ничего не понял. Ну это просто учителя так было видно. Узконаправленные, что они хотели именно, слышать мнение. Какой-то правильный ответ, да, который... То есть, у нас тоже не приветствовал собственное мнение, поэтому я всегда писала. И у меня как раз были проблемы в 10-11 классе, потому что с 5 по 9 я училась с одной преподавательницей, с одной учительницей, вот, а потом пошла в колледж, и там была другая преподавательница из отличницы по литературе, которая просто вот так вот на раз, два, три, там, не читая, могла дать правильный ответ. И здесь я превратилась в человека, который чуть ли там не на тройку вообще скатился, потому что я ничего не понимала, что вообще происходит. С этим Тихим Доном «Война и мир» это вообще мимо, просто мимо. Потому что я не могла читать эту ахинею, там, ну извините, конечно, но я ничего не понимаю. Для меня это ахинея. Что-то там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. То есть ты могла бы читать тех же критиков и отвечать? Тебе просто, наверное, не нравилось, да, подстраиваться под мнение учителя? Ну, прочитала бы критику и ответила бы, как бы, и не обязательно читать для этого. Может, я для этого лайфхака как-то не догадалась, но я помню, когда меня спрашивали что-то, там я давала свой ответ, и весь класс, я сидела на 4-й партии, и все так поворачивались: нет, ты что, неправильно поняла? Вот, да, и меня, конечно... А вот этот... Сейчас я скажу, Базаров, не Базарин, а Базаров. Это «Отцы и дети», да? Прекрасно, видишь, ты все знаешь, да? Помогаешь мне, вытягиваешь эту беседу. Значит, этот Базаров, у него было 2 разговора с его любимой женщиной. Как ее звали? Анна. А фамилия? Фамилия? Не помню. Без фамилии. Хорошо, Анна, да. У них в книге было... Одинцова. Одинцова. Анна Сергеевна. Анна Сергеевна, прекрасно, очень приятно. Ольга Сергеевна. Вот. У них было 2 разговора. Я на всю жизнь запомнила эти 2 разговора. Значит, в первом разговоре окно было закрыто или открыто, а в втором разговоре оно было поменялось. Из открытого стало закрытым или из закрытого стало открытым. Я такие подробности не помню. Вот. И это мы должны были понять, что закрылась ее что-то душа и сердце по отношению к нему. Вот, потому что... Так, Тургенев, да? Я хотела сказать Гоголь. Тургенев, значит, этим хотел нам дать понять, что вот это вот тра-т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 а, и больше глупости, я не то, что не слышала в своей жизни, слышала, конечно, но это из разряда... Я до сих пор не понимаю нашу преподавательницу, зачем такие вещи говорить.
Ты как считаешь? Как человек, который много читает, вот ты такой вывод сделал, ты вообще обратила на это внимание? Нет, я не обратила внимания, даже такого нет. В смысле, я на такие тонкости не обращаю внимания. Ну вот я вот живу до сих пор с этим, как бы гештальт не закрыт. Вот как бы это действительно так важно, окно закрыто или открыто. С другой стороны, если это не важно, то действительно зачем Тургенев тогда об этом написал? Не, ну писатель, он писал там как бы кучу мелочей, там, которые, в принципе. Ну, типа из этих мелочей мы должны делать какой-то глобальный вывод. Ну просто я говорю, я не научилась читать как бы правильно, поэтому я ничего не могу тебе Интересно, посоветовать. тебе это нравится, тем не менее? Да, мне нравится беспорядочное чтение такое. Беспорядочное чтение, окей, хорошо. Так, Таня, давай поговорим о твоей личной жизни и общении с мужчинами. Ну, личной жизни у меня на самом деле никакой нет, поэтому как бы тут даже и обсуждать, мне кажется, нечего. Ну, может быть, и что-то из прошлого. А, из прошлого? Да из прошлого тоже нечего. А почему так? Ну, так вот жизнь сложилась. Мгм. Без личной жизни. А хотела бы, чтобы у тебя был мужчина какой-то? Да, конечно. Мгм. А как он должен выглядеть? Какими качествами должен обладать? Давай немножко помечтаем. Ну, я всегда хотела, чтобы он был похож на моего отца. Вот. А это что значит? Ну, какими качествами он должен обладать? Но это, к сожалению, отрицательными. Вот как он пил, курил, там, да, вот меня там изводил как бы всю жизнь. Изводил? Ну, типа, да, что все ему не нравилось. Вот. То есть я, в принципе, всю жизнь искала такого же похожего. Что Тирана? Да, тирана. Угу. Ну, их пруд-пруди, я думаю, не проблема найти. Ну, это надо искать. Тираны, откликнитесь, пожалуйста, в комментариях. Скажите, я тиран, Танечка, жду тебя в свое логово. Будем тираниться. Ну нет, этим же надо как-то специально заниматься же. Ну, как, Да, для этого существует БДСМ. Ты знаешь, что такое? Нет. БДСМ – это бандаж, доминация, садизм и мазохизм. Это вид сексуальных таких забав, когда там плетками друг друга это. Ну, один как бы тиранит, другой кайфует. Один садист, другой мазохист. Вот. Не, ну в такой тяжелой форме я бы не хотела, если честно. Тебе так, это на ежедневной Ну, лайтовой просто основе. какую-нибудь гадость говорите, да, периодически. То, что ты там ничтожество, да? Ну да, типа. И тебе будет приятно, да? Не, мне будет неприятно, как раз я буду плакать, мучиться. Но ты будешь чувствовать, что тебя любят. Нет, я буду чувствовать, что как бы, ну, как отношения с отцом, что ли, я не знаю, незавершенные, которые так и не завершились. Ну, то есть он умер, так и не сказав мне ничего хорошего, что он меня любит, там, что-то такое. А как же ты Хотела сказала? бы продолжить. А как же ты сказала, что у тебя детство было счастливое? Нет, оно было несчастливое, что как? Ну, а когда тирания-то началась? Тирания была в таком, в школе, где-то в школьном возрасте. Ну, там даже не тирания была, он просто как бы, он было наплевать как бы на нас с братом. То есть, ну, при случае он там любил что-нибудь гадко сказать, что я там двоечница какая-нибудь. А ты двоечница была? Не, я была отличницей, но не важно, как бы можно относиться к там, что-нибудь такое. А если таким тебе... образом самоутверждался? Вот. Ну, это понятно. А если тебе мужчина скажет, что, ну, Таня, ты мне нравишься, ты интересная, ты читаешь много книг, ты начитанная, там, эрудированная, на фортепиано играешь, ты мне нравишься, тебе это какие у тебя вызовет чувства? Ну, мне будет приятно. А у меня даже был такой мужчина, который говорил, что ты так Вот, классно вот, играешь вот. на пианино, что я тебя могу часами слушать. Вот, мне было очень приятно. А так и что с этим мужчиной? А, ничего, он был женат просто. А, он был женат. Просто он А просто ты... все равно приятно было. Ну, понятное дело. А ты могла бы закрутить романчик с женатым мужчиной, если он будет тебе говорить приятные вещи, там, не знаю, цветочки? А романтик это что такое? Ну, встречаться, там, не знаю, куда-то ходить, в дом музыки, там, и т.д. Нет, сейчас, наверное, уже нет, потому что... Это все в прошлом. Я имею в виду, что... Нет, в прошлом этого не было. Я имею в виду, что сейчас я понимаю, что разбивать чужую семью я бы не хотела. Как бы, да, вот. Ну, то есть, если у нее есть жена, я буду как бы, да, вот, ходить там с ней. Такое, она же будет переживать, зачем такое нужно. Так какой мужчина-то тебе нужен? Который тебе комплиментом будет говорить, тебе будет приятно, или какую-то гадость тебе скажет, тебе это адреналин? Даже я не знаю, если честно, это же все бессознательно, да, вот как наше.
Нет, лучше, конечно, если приятно что-нибудь хорошее. Что-нибудь. Ну, таких что за всю жизнь не было вообще. Может, и были, но они тоже были все пьющие, как бы такие. Понятно. Такие. А ты читаешь книги по психологии? Нет, не читаю. Зигмунда Фрейда, например. Нет, я читала Литвака, вот, Михаила, Угу. Николая Козлова там. Угу. Ну, то есть такие книжки. Около Облегченные. Около так скажем. сектантские. Нет, они написаны психиатрами, просто в такой форме. Удобоваримой, да? Вот? Угу. Понятно. Так. А еще я Михаила Лобковского слушала, семейную тоже психологию, в Ютубе. Потрясающе, у тебя выбор один другого круче. Еще Вероника Степанова, забыла. А, Степанову я слушала, тоже я ей очень увлекалась в то время. Угу. Вот. До тех пор, пока... До тех пор, пока она там не попала на ее ролики о геях, там, на лесбиянках, и что-то как бы я завязалась. А что там с геями, с лесбиянками? Не интересует тебя? Нет, просто... То есть просто меня смущает, что людей как бы выносят на всеобщее обозрение и плохо о них там говорят, да, что они какие-то там неправильные. А ты имеешь в виду конкретных людей или Да, конкретно, людей там, как... певцов каких-то вот этих всех обсуждают их. А кто там обсуждался? Ну, Степанова обсуждала там. Каких певцов она обсуждала? Я про это. Да я не стала слушать, просто как бы я считаю, что это их личное дело. Как бы. Ты можешь называть меня пидор, ты можешь называть меня сучкой. На деле ты просто гнида. Мои тапки, кстати, от Гуччи. Мои тапки, мои тапки. Сережа, вставьте, пожалуйста, эту композицию. Ты знаешь, кто такой Андрей Петров? Композитор. Серьезно? Да, он написал музыку. А в современном неожиданно, да? Дорогие мои молодые зрители, эксперты Ютуба, есть такой блогер. Нет, не знаю. Не знаешь? Вот, такой молодой человек. Это вот сейчас я строчки прозвучали из его музыкальной композиции. Он себе написал песенку такую, клип снял. Вот, и еще он увлекается макияжем, на себя наносит макияж, то есть он молодой человек с макияжем. Вот, кстати, очень даже очень прекрасно это делает. Я имею в виду макияж. Ну я с удовольствием бы посмотрела канал, если ты мне ссылочку пришлешь. Конечно, да, мои песни послушаешь целиком, так сказать, в оригинале. Не то, что это у меня такой небольшой кавер. Так, рубрика «Дудь». Сколько ты зарабатываешь? Зарабатываю я немного. В общей сложности 1030. Спасибо. Редко у нас бывают люди, которые просто без вопросов называют цифру. Не, ну как бы. Как иначе, да? А вот они иначе как-то поступают, не говорят. Так, значит, кем ты себя видишь через 5 лет? Через 5 лет? Концертмейстером, кем еще? То есть все без изменений, все стабильно. Да, Стабильность стабильно. признак мастерства. Я поняла. Так, есть ли у тебя вопрос ко мне? К тебе? Да. Сейчас должны быть сверчки. Сережа, сверчки, пожалуйста. Ну нет, я могла бы спросить, вот как бы у тебя улучшилось твое психологическое состояние вот после того, как ты стала приглашать интересных людей? Ну, как бы периоды вот этой депрессии там закончились. Такой хороший вопрос. Спасибо большое за вопрос. Значит, в чем ситуация? С одной стороны, у меня появилось занятие какое-то, то, что я что-то делаю, и, соответственно, пока я это делаю, я получаю какие-то эмоции, вот, иногда хорошие, иногда не очень, но в целом какая-то вообще жизнь существует. Но, то есть, как бы я раньше вставала, и целый день я ничего не делала, втыкала в YouTube, и у меня был большой вопрос, зачем я живу эту жизнь, если я ничего вообще как бы не пользу обществу не приношу, себе там не приношу, чувствую себя омерзительно. Сейчас у меня каждый день расписан, и это очень,
лелеет мое какое-то тщеславие. Вот, Ну то, да, что да. я, Мгм. типа, каждый день у меня расписан, вот сегодня у меня там такой человек, завтра у меня другой человек, послезавтра у меня третий человек, и вот я такая прямо супер востребованная, но я ничего не зарабатываю на этом, Ага. вот, и из-за этого мне не так это все нравится, как бы если посмотреть на результаты. То есть под результатом что подразумевается? Количество подписчиков, количество просмотров, лайков. Так Как это же мне- годами нарабатывается, не сразу Ну же. вот я думаю, да, может быть, к пенсии я уже начну что-то значить в этом мире. И я уже говорила в своих влогах о том, что у меня заканчивается, подходит к завершению мой первый год на инвалидности, вот, когда мне платят денежки. Вот, а потом мне могут их перестать платить, и тогда станет большой вопрос, на что жить. Вот. Мне И кажется, как бы- раньше времени не надо как бы переживать. Ну Будет. как не Лучше же так переживать? не Ну поступать. как не переживать? Ну как? Кнопки-то нет выключить эти переживания. Они Нет, крутятся, понятно. крутятся диски. Так нет, а что толку от того, что ты переживаешь? Все равно тебе как бы... Я с тобой полностью согласна, но здесь я перехожу к категории моего заболевания. А, Я ну, все поняла. прекрасно понимаю, не лучше тебя, что это абсолютно... не хуже бесполезно. тебя, да, что это бессмысленно, беспощадно и все такое прочее, но в моей голове крутятся эти пластинки дурацкие. Вот. И вот так вот. Ну, тут не знаю что сказать, потому что у меня тоже крутится. А что будет, если мы все умрем, там коронавирус, там, не дай бог. Ну что сказать, ну что сказать, устроены, так люди желают знать, что будет. Сережа, поставьте нам, пожалуйста, музыку. Дамы заказывают музыку. А, кстати, у тебя никогда не было желания, если ты хочешь узнать, что там тебя ждет, к гадалке сходить, что-то, нет? То есть ты думаешь, что гадалка – это женщина, которая мне прям вот скажет четенько, Да, она бы тебя четенько. успокоила, сказала, Боля, через пару лет... Слушай, ты меня будешь- таблетки психотропные не успокаивают, а ты думаешь, меня гадалка успокоит. Просто там другой вопрос, что она тебе может как вот скажет, что ничего хорошего у тебя не будет, и ты как бы и все. Ну, мне кажется, функция гадалки – это говорить как раз-таки, что все будет хорошо. Нет, как раз жди. она тебе скажет, что там умрешь через пару лет, и все. И ты, Да? конечно. Угу, и ты уже гроб себе начнешь подбирать, чтобы под цвет глаз подходил, по цветать А сипу. так у тебя есть возможность все-таки как бы на что-то хорошее надеяться там, да? А ты была у гадалки? Нет, я собиралась все время сходить. Да, понятно. Вот. Ну, сейчас, может, в комментариях кто-то откликнется, даст ссылочки на хороших гадалок, там, чтобы high professional. Нет, а потом я послушала, что реально гадалка, она просто реально на тебя скинет свою черную какую-то карму, блин, и будешь потом сидеть, отрабатывать, да? Вот. Да, вообще. Так, ну, Танечка, у нас финальный вопрос. Впечатление от беседы. Ну, замечательное впечатление. Я как бы очень волновалась, думала, что я даже не смогу двух слов связать. Кто-то только что мне говорил о том, что волноваться заранее смысла нет. Зачем же ты волновалась? Села бы, сказала, Оля, давай сейчас все с тобой сделаем, чики-чики. Нет, во-первых, это я никогда, это мой первый опыт, я никогда перед камерой не говорила ничего, поэтому. Вот, поэтому, конечно, я волнуюсь. Вот это Оля у нас любит, как бы, да, публичный человек любит выступать перед аудиторией. Ну, в смысле, благодаря ей я как бы очень так себя комфортно чувствовала. Вот. Одобрение с ее стороны. Вот как. Да, вообще, однозначно. Ну все, у нас финальная рубрика «Гости». Я прошу нажать на красную кнопочку. До свидания!